Добрый вечер, дорогие друзья. Продолжаем русинский эфир. Главным событием сегодняшнего дня и минувшей недели, конечно, для нас является визит президента Путина к Виктору Орбану в Венгрию. Дело в том, что история Русин очень сильно связана с Венгрией. В составе Габсбургской империи они находились несколько сотен лет. То есть вся так сказать, свободная жизнь Подкарпатской Руси, она составляет всего лишь несколько процентов от того времени, которое она находилась в составе Венгерского королевства. Конечно, всех страшно интересует вопрос, разбирали ли Путин и Орбан проблематику подкарпатских русин. Несмотря на то, что провокативный вопрос висит у нас в заглавии этой передачи, я должен честно сказать, что нет, они этого вопроса не поднимали. Хотя, если бы нам удалось, как Порошенко или как Саакашвили, заслать каких-то своих людей, чтобы они там покрутились вокруг в свите Путина или в свите Орбана, то это было бы серьезным ударом по нашим противникам. Но не удалось. Между тем, история подкарпатских русин в составе Венгерского королевства, она длительная, а финал этой истории был очень печальным. Мне буквально вчера подарили мои минские товарищи вот такую книгу. «Забытая трагедия русин. Национальная политика Габсбургов в годы Первой мировой войны». Как вы знаете, в Венгрии подкарпатские русины, это была Угорская Русь, в основном она входила в состав Венгрии. Вот это очень важно, потому что Галичина входила в состав Австрии, подчинялась Вене, а подкарпатские русины и пряшевские русины, они подчинялись Будапешту. Поэтому, естественно, с Будапештом у подкарпатских русин огромные и давние кровные, политические, личные, родственные связи. То есть это давняя история. Тем более сейчас, когда война на Украине привнесла в жизнь подкарпатских русин очень много новых компонентов, в частности, отрезала их от России, то надежды многих русин обращены к бывшей, так сказать, исторической родине. Проявляется это весьма своеобразно. По некоторым данным, от 200 тысяч до 400 тысяч подкарпатских русин уже имеют венгерское гражданство. Почему такой огромный разброс? Потому что я лично думаю, что около 200 тысяч. Но получаю сведения от весьма компетентных людей с цифрами намного большими. Я все-таки думаю, что это какие-то такие пропагандистские цифры. Потому что трудно представить, что 400 тысяч закарпатцев уже граждане Венгрии. Но вы знаете, что история, вот в частности современная история, говорит о том, кто первый завел своих граждан на чужой территории, того эта территория и будет. Вот в то время как там в Москве наши друзья и идеологические противники сражаются за принадлежность к русскому миру, а в то время как в Киеве и на Галичине идет потрясающая борьба против русин, Венгрия молчком, так сказать, тихой сапой принимает в свое гражданство всех потомков граждан Венгрии. То есть, если ваш дедушка или бабушка был гражданином Венгрии хотя бы там 1 месяц,
И если вы знаете венгерский язык, то вы можете претендовать на венгерское гражданство. Доходит до смешного, что, например, среди русин, которые работают в Праге, с которыми я приятельствую, огромное количество людей, в процентном составе я бы оценил это как 50, а может быть больше процентов, имеют венгерское гражданство. Оно позволяет им свободно перемещаться по Европейскому Союзу и даже работать. Хотя, строго говоря, оно не дает права на открытую работу, например, в Чехии, но облегчает многие бюрократические процедуры. Поэтому я думаю, что в случае распада Украины, а он, в общем-то, очень вероятен, то Подкарпатская Русь, Закарпатье вполне может присоединиться к Венгрии. По крайней мере, войны, каких-то батальонов новых с новым террористическим узлом в Закарпатье не допустят венгры и не допустит Европейская уния, потому что эти сотни тысяч людей уже граждане Европейского Союза. Как будут развиваться события, очень трудно предугадать. Но ясно, что сегодняшнее Закарпатье намного теснее связано с Венгрией, чем с Россией. То есть оно связано юридически, связано работой, связано старыми родственными связями и не только идеологическими связями. Это очень важно, потому что как бы мне, например, как русскому человеку не хотелось присутствия подкарпатских русин в мире, связанном с Россией, но это одно, так сказать, пожелание, а другое действие, фактические действия. Тем более, что этому способствует и обалдевшие украинские националисты, ведь тоже на днях произошло очень неприятное событие, которое, с одной стороны, связано с этим несчастным, с обсуждением нового несчастного закона о языках на Украине, о едином и, так сказать, неделимом украинском языке, о практическом запрете на русский язык и автоматическом таком же запрете на венгерский язык. А ведь Закарпатье, я думаю, что 30%, а может и 50% закарпатцев говорят на венгерском. Говорят на венгерском, и большая часть из них является гражданами Венгрии. Как будут развиваться события, очень трудно предсказать. Но я не исключаю, что в следующие визиты господина Путина в Венгрию кто-то из наших друзей будет в этих переговорах участвовать. Всего вам доброго.